считаю, что с нашей стороны все было сделано до конца. Мы старались и верили в то, что игра состоится. Очень много сил было для этого сделано, начиная с милиции, пожарные, телевидение. Все было, были предпосылки для того, что игра состоится. Но в силу погодных условий вы как сами видите, игры не будет. Большой ажиотаж был в городе. в, а в Тырке еще после назначения, узнав, что мы играем с Киевским Динамо, огромнейший ажиотаж, все билеты были проданы, и люди готовились увидеть команду Киевского Динамо, участницу, участника Лиги Чемпионов. Состояние поля, газона, оно действительно как ледяшка? Какие вот критерии, помимо погодных условиях еще принимается во внимание? Вы поймите, погодные условия, что бы мы ни ложили В Полтаве пленка была, но если есть мороз, поле будет по-любому замерзшее. А так как нет подогрева, то у нас в рекламе типа написано, ну, принимают, регистрируют стадионы, поле. Если нет подогрева, зимой будет поле замерзшее. А вот, в принципе, может быть, чтобы вот не было таких форс-мажоров прописывать это как регламентные нормы, как критерии, там, например, температурный режим минус 10, там минус 5. Это не, это не наши проблемы, поймите, это люди, которые занимаются этими делами. Тоже премьер-лига должна этим всем заниматься. Потому что, как ни крути, мы все сделали от себя зависящее для того, чтобы игра состоялась. Очень много работников пришло, собиралось снег сегодня с самого утра. Мы хотели, чтобы игра была, но так вот произошло. Мы тут с морозом мы ничем не сможем бороться. А кто должен компенсировать затраты клубу, который понес он необоснованный? Все-таки вы, вы, вы потратились, и, скажем так, далеко не богатый клуб Украины. Это все должна решать Федерация футбола Украины. Потому что это их вопросы, они проводят соревнования, они думают, они сидят и размышляют, когда будут игры. У нас же не, там, не Испания, не Италия, где плюс 18. Сейчас зима, и как бы это все прогнозировалось и читалось.